Репкин Артем, 3 В, школа номер 78, Наталья Огородова. Затуши костер в лесу. Что же будет, если кто-то вдруг костер потушить в лесу забудет, и сгорит живой шатер? Из березовых зеленых веток, листиков резных, мать-земля слезой соленой там оплакивает их. Вместе с нею плачет ежик, дом сгорел и у него. Кто теперь ему поможет, где ежатам жить его? Лоси, зайчики, лисицы, белок рыженьких семья, дятлы, пеночки, синички, прочь скорее от огня. Меж деревьев дыма клубы, кто теперь придет им на помощь? Вон горит у Мишки шуба, и от боли он ревет. Стонут сосны, стонут ели, плачут ягоды, грибы. Для тебя они поспели, ты не слышишь их мольбы. У костра сидеть приятно, жарить хлеб и колбасу, но природу не жалея, ты забыл костер в лесу. Помни, Коля, Соня, Маша, сигарета и костер. Все равно, что у вас дома электрический прибор. Лес — краса, богатство, слава, лес — кормилищ и твой дом. Так давайте, Миша, Слава, от беды его спасем. Возвращайся поскорее, сохрани его красу. Чтоб огонь не стал смелее, потуши костер в лесу.